И Леонид под Фермопилами, и безымяннейший герой дрожат под каменными пилами и разлагаются судьбой. Забвение прочит нам бессмертие, а благодать несется в сон. И лишь сегодня милосердие, в котором ты сейчас спасен, а завтра Кронос острым клином косой судьбы и бытия, и Леонид в потоке длинном, и кораблей, и тех, кто я, кем я предстал и воплотился, и на бицикле таю вдруг, и безымяннейшие числа пред смыслом вечности вокруг.